Триває спеціальний ефір на радіо НВМ. Мене звати Олексій Тарасов. Будемо зараз говорити про те, що сталося на аеродромі в Миргороді. Нагадаю, що командувач повітряних сил. Генерал-лейтенант Микола Лищук зробив заяву про те, що вкотре так звані знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання. Російська пропаганда говорить про те, що це був найрезультативніший удар по аеродрому з їхнього боку спочатку повномасштабної війни, те, що вони називають СВО. Ну і от за даними ем, медіа, новинарня у Жого удару по аеродрому в Миргороді було втрачено один літак. А про це і не тільки будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Роман Світан, полковник запасу зсу, пілот інструктор. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні. Роєм, слава бажаю всім здоров'ям. Ну дійсно, ми побачили, як російська пропаганда, зет фашисти, так всі пишуть про те, що ми дуже результативно ударили по Миргороду. І ми бачимо по в сенсі по аеродрому, і ми бачимо ту критику, яка одразу з'явилася з боку авіаційних експертів, експертів з БПЛА. Що от є велика проблема. Я тут двох процитую. Є такий Серж Марко. Ну, це як це прізвисько, це морський піхотинець. От він, наприклад, говорить про те, що. Він на його думку спостерігає в наших повітряних силах небажання швидко реагувати на технологічні зміни на фронті, так що от навіть деякі командно спостережні пункти, так зсу захищені від розвідувальних крил ворога краще ніж наші деякі аеродроми. Наскільки виправдана така критика? Ну, слушайте, российскую пропаганду это себя не уважать хотя с другой стороны у них задача такая то есть весь смысл в пропаганде увеличивать потери противника уменьшать свои потому здесь надо естественно с этим коэффициентом относиться к россиянам ну а то что есть определенные кадры и действия по крайней мере по тому же мир городу но с этим надо однозначно что-то делать почему? как, как минимум на 100% можно утверждать то, что орланы российские висят над нашими аэродромами, над нашими городами, над большими в том числе, и проводят корректировку огня. То есть разведку, до да, разведку, корректировку, а потом и подтверждение. Удары, естественно, и это те видеокадры, которые мы, допустим, сейчас видели, они же реально это подтверждают. То есть конкретно орлан, ну или какой-то такого рода Беспилотник российский наводил Искандеры, это технически это возможно, они это и, и проводят. Искандер идет э, до 500 километров дальности, для того чтобы точно определить э, место расположения допустим, объекта, по которому будет нанесен удар, проводится доразведка с помощью тех же беспилотников. А так как мы допускаем, вот здесь я абсолютно согласен с э, уважаемым спикером о том, что мы допускаем использование беспилотников и как-то особенно дальних типа «Орланов» и редко на них реагируем. Или тут варианта два. Либо не реагируем по каким-то причинам, либо не реагируем по определенной халатности. Но это вопросы к командованию воздушных сил. То есть они эти вопросы должны решать. Работать по Орланам, то есть такого уровня, по, по крайней мере, с беспилотниками можно, по, по этим беспилотникам можно. Есть уже механизмы, у нас есть хорошие специалисты, которые нашли механизм, как э, уничтожать российские беспилотники дальние, то есть те, которые наводят российские ракеты. Еще раз повторюсь, 500 километров Искандер, то есть на глубину в 500 километров должна быть серьезная система охраны, обороны и уничтожения российских глаз, ими являются те же Орланы. И здесь вопрос к расположению самих аэродромов. Ну, если у россиян массовое производство такого рода ракет, то есть 500 километров, значит, надо думать о том, чтобы аэродромы были на большей дальности от линии границы, от линии боевого соприкосновения. Здесь логика самого процесса. Самолет долетит, если это надо. Да, естественно, это подлетное время будет намного больше. Но, тем не менее, выполнит эту задачу. Боевые радиусы наших самолетов как раз в районе от 500 и дальше пляж. Потому Вопросы эти надо как минимум с этой точки зрения решать. Надо, естественно, решать вопросы по уничтожению беспилотников, как только они появляются. Это глаза россиян, и их эти глаза надо закрывать. Как только увидели, надо уничтожать. Единственная проблема, что мало как видим, то есть нет механизма увидеть беспилотника. Фик Эффективная площадь России у него беспилотника как у воробья. Ни один, ну, не все зенитно-ракетные комплексы его отслеживают, но, естественно, идут на уничтожение. Но есть механизмы, еще раз повторюсь, наши сухопутчики нашли эти механизмы, как отслеживать работу беспилотников, отслеживать работу управляющих или ретранслирующих станций, уничтожать всю цепочку. И эти механизмы надо сейчас масштабировать уничтожение и заниматься конкретно российскими «Орланами», российскими беспилотниками. Ну а с ракетами здесь варианта, конечно, два. Уничтожать пусковые установки, если будет чем для этого надо запрашивать у наших партнеров возможность работать теми же атакамсами на глубину хотя бы в 300 километров, чтобы хотя бы отогнать те же, те же Искандеры, вот линии боевого соприкосновения надо. Подождем, конечно, и в 16-х у них там будут, скорее всего, серьезные системы противодействия уже с большей дальностью, то есть и 500, 500 а Джазмы 950 километров крылатые ракеты, которые также могут работать по российским пусковым установкам. То есть здесь целый процесс, целый комплекс мероприятий, которые надо проводить. Ну а по непосредственно удару по Миргороду российских, российских ракет он однозначно был нанесен. Это тоже все это понятно с видео, с видео подтверждения, с средств объективного контроля, которые россияне же и предоставили, получается, в общий поток информационный поток. В то, что было поражено, по крайней мере, как минимум один, может быть два борта, может один, может два, в зависимости. От э, реальных поражений э, и уничтожения. Дело в том, что самолет, если уже загорелся, то потушить его довольно-таки сложно. Вопрос: был, А был ли мальчик? То есть, а были ли самолеты там? А вот один из вариантов того, что э, самолеты были расположены в Миргороде на стоянке, на стоянки самолетов. Один из вариантов это расположение там макетов самолетов. Причем макеты они выполняются очень естественно. То есть, ну, Орлан с дальности там несколько километров, а то и десятков километров может этого просто не разглядеть. И сами по себе макеты, если заправлены, они могут заправляться определенными горючими материалами. Они могут дать, допустим, такой же факел или такой же стол дыма, как и, в принципе, горящий авиационный керосин. То есть реальные потери, об этом может судить и об этом может знать только Генштаб, естественно, воздушные силы и комбриг, командир бригады, который Руководіт Мірським Соєдіння ну дійсно з тієї критики, яка лунала, от якщо навіть подивитися те відео, яке розповсюджують російські окупанти, так з того самого Орлану, то можна побачити, що от нібито на нього в цей час не діє реп так. Ми можемо бачити чисту картинку, нічого там не проривається, не переривається і так далі. Тут знаєте, знову ж до звертаюся до вас, так як до людини достатньо прямолінійної, так і людини, яка є в темі, того, що відбувається в наших повітря. Тряних силах процитую Павла Кащука, це експерт з безпілотної авіації. Він також отреагував на цю ситуацію в Миргороді. Він написав так: що повітряні сили це організація, де найбільша відповідальність, найдорожча техніка, найважливіші задачі і найменша компетенція керівництва. Знову ж у вас запитаю, наскільки справедливою є така критика, такі твердження. Здесь нельзя прямо интерпретировать к руководству воздушных сил. Дело в том, что у нас в стране с 2004 года разрушена система управления. То есть так называемая системная ошибка введена. В свое время, в 2004 году, при президенте Верховного главнокомандующем Кучме была был проведена, ну, я, с моей точки зрения, просто диверсия. Когда военно-воздушные силы соединились с противовоздушной обороной, создали воздушные силы, практически разрушив вертикаль управления именно военно-воздушными силами. То есть получается летчиков истребителей, бомбардировщиков, штурмовиков, то есть это довольно-таки специфические рода войск, их, их перевели под управление системы противовоздушной обороны, людей, которые в принципе не разбираются по своей профессиональной по своим профессиональным качествам не разбираются в специфике выполнения боевых задач летным составом. Ну это ПВОшники, то есть это зенит, это либо РТВ, либо ЗРВ, либо зенитно-ракетные войска, либо радиотехнические войска. Вот у нас сейчас руководит воздушными силами, руководит РТВшник, то есть заканчивал радиотехнический вуз, да, был довольно-таки успешным командиром бригады зенитно-ракетных комплексов, но это все-таки ПВОшник, то есть человек с определенным психофизиологическим видением и психоматрицей именно противовоздушной обороны. Он хороший ПВОшник, тут вопросов нет. То есть по претензии к исполнению обязанностей, допустим, командующего противовоздушной обороны абсолютно Калищуку никаких нет. Это высокий профессионал. В этом смысле Оно, он по своим пруф-качествам не знает, вернее, по базовым, он не, и не может знать самое интересное. Почему? Потому что он не прошел эту стезю летчика с 17 лет в, в военном училище летном, ну и до уровня управления, допустим, от бригады и выше именно летной, летными бригадами. Потому Естественно, он не зная вот таких, которые ну, буквально с, э, с молоком матери э, в, входят в психофизиологическое состояние летного состава некоторых постулатов, он их просто не знает. И потому э, у нас есть эта проблема, и она никуда не делась. Ее ввели в 2004 году, и вот эта проблема невозможности не управления ПВОшниками а авиацией, она и сейчас присутствует, и есть и она будет, пока мы наконец не приведем к единому знаменателю. Варианта два. Либо опять создать военно-воздушные силы, поставив руководителем, командующим военно-воздушными силами летчика-истребителя. Неважно, летчика, главное, чтобы он понимал, о чем речь. Лучше истребителя, то есть многофункционала сразу сходу. То есть это летчики МиГ-29 и Су-27 и создать противовоздушную оборону, оставить а илищука командующим ПВО, вопросов нет. Либо, если этого нельзя сделать по разным причинам, то значит надо ставить командующим воздушными силами летчика-истребителя. Ну то есть для того, чтобы понимание процессов было в том числе и летным составом, а допустим того же Лещука делать замом по противовоздушной обороне. Это так э, технически можно вырулить из той ситуации, в которой нас в свое время в 2004 году загнали, и я не исключаю, что это была диверсия. Причому со сторони той же Російської Федерації так так, ми пам'ятаємо наскільки великим вплив був за часи кучми на Україну на український політиком з боку Росіян. Слухайте, ну тут звичайно справедливості заради треба все таки говорити про те, що навіть якщо цей удар російських окупантів по аеродрому в Миргороді був достатньо успішним, ми розуміємо, що Україна ну набагато більш обмежена в. Авіації, ніж наші вороги, але тут треба, мабуть, згадувати про те, що в той самий час, ну тобто, мабуть, за проміжок, десь приблизно за місяць-півтора, ми точно нанесли достатньо ну, результативних ударів по російських аеродромах. От тут одразу просто згадується удар по Морозовську, по Ахтубінську, Моздок, той, що в північній Осетії. Чи можна оцінити? Ну, от зараз, якщо подивитися ретроспективно, оцінити результати. наших ударов по российских аэродромах, если дивитися на месяц полтора что вам сразу згадується? Ну, однозначно, у нас были очень удачные удары по двум аэродромам, когда мы били ракетами. То есть удары ракетами, оптимальные кассетниками, которые были, на, наносились по Джанкойскому аэродрому и по аэродрому Бельбек. То есть вот эти два удара, они действительно были результативными, но как раз за счет того, за счет э, выхода ракет и нанесения ударов боевыми частями ракет. А удары наши, допустим, по дальним аэродромам беспилотниками, они больше для нанесения, я бы так даже сказал, больше психологического эффекта, а не поражения как такового. Почему? Потому что точечный удар, допустим, по тому же Актубинску действительно был нанесен беспилотниками, вывели из строя один и повредили другой самолет, ну, по крайней мере, по той информации, которая есть. Су-57. В принципе, тоже неплохой удар даже для беспилотника. Но надо понимать, что беспилотниками накрытие аэродром ну, очень сложно. Накрывается аэродром либо с десятком ракет со сколочно-фугасными боеприпасами, опять же, стоянка, либо накрывается аэродром сколочно-фугасными, оптимальный вариант боеприпасами, кстати, вот неплохо себя показали э, те же Атакамсы, причем и стумильные, у них просто больше коситников, то есть больше суббоеприпасов М74 950 примерно, и э, эта ракета М39, и ракета Атакамсы, и Атакамсы ракета М39-1 уже с дальностью в 300 километров, но с 275 суббоеприпасами припасами М74, чуть меньше площадь накрывается, они хорошо работают на уничтожения или повреждения российской техники. Потому у нас очень много, кстати, такого рода ударов. Причем первый удар, если вы помните, был нанесен очень такой довольно-таки результативные э -э, результативный нашими громами по САКам. Новофедоров, 22 год, тогда накрыли целую эскадрилью сборную в этом, на этом аэродроме, это морской авиации, там от, начиная от э су 24 четвертых, заканчивая э, Су-34. То есть тогда хорошо ударили, около эскадрильи самолетов было выведено из строя. Они все стояли на стоянке плотно. А после этого россияне начали рассредотачивать самолеты, пытались, по крайней мере. Но в конце концов пришли к выводу, что лучше от от отогнать их на дальность за 300 километров, за э, дальность действия наших ракет и в принципе так они и сделали всего лишь несколько даже даже и десятка нет наверное аэродромов на которых еще россияне держат свои Самолеты, причем в режиме рассредоточения, то есть они практически уже на одной стоянке ничего не собирают. Либо, если собирают, только там, где точно знают, что пока еще не прилетит. На российской территории вот они удерживают нескольких аэродромов с дальностями в 250-300 километров, точно зная, скорее всего, что атакамцами нам пока работать по этим аэродромам не дадут. Вот, кстати, можно четко определить, когда нам разрешат работать атакамцами. Как только россияне снимутся с этих аэродромов, уйдут на большую глубину. Вот считайте, через несколько дней нам американцы разрешат работать атакамцами по, на дальность 300 километров по тем аэродромам, на которые уже не будет Російська авіація так, так. Ну от ми побачили вже результат того, що ми маємо дозвіл бити по прикордонню. Зараз вже не ну, менше, як мінімум, потерпає Харківщина та місто Харків від обстрілів с 300 просто тому що їх або знищують, або вони не можуть під'їхати так близько, так щоб обстрілювати Харківську область. Ми сьогодні побачили новину про вибух в Курську. Поки що є інформація тільки від осінтерів. Так, от вони кажуть про те, що цей удар був по авіа авіаційно технічній базі номер 3754. Ну і судячи з усього, там була кількість автотехні... ну, велика кількість автотехніки, яка обслуговувала авіацію. Так ми розуміємо, що там не літаки були, але техніка, яка обслуговувала, як оцінити значення такого удару, чи це йдеться більше? Ну, от, як ви говорили про психологічний вплив, чи дійсно ну а, а це якраз такі втрати, які можуть бути суттєвими для а, нашого ворога? как уничтожение самолетов, так и уничтожение аэродромно-технического оборудования – это довольно-таки такое значимое действие для любой противодействующей стороны. Потому для нас тоже очень важно уничтожать именно аэродромно-техническое оборудование. Дело в том, что без машин тех же заправщиков топлива, топливозаправщиков, воздуха, кислорода самолеты летать не будут, их некому будет обслуживать. Естественно, вывод из строя, допустим, целой авиационной базы, вот когда особенно это, эти машины находятся в одном месте, а еще, еще до россиян не дошло что даже их надо рассредотачивать. У нас, кстати, в рассредоточенном состоянии машины, у нас в одном месте они нигде не стоят. Как раз вот для того, чтобы нельзя было одним ударом накрыть, доста... накрыть аэродромно-техническое оборудование. То есть вот сейчас россияне просто подставились под Курском, и удар вынес как минимум один аэродром. Но на этом аэродроме пока не заново допустим, не восстановят, не, пере... не перегонят достаточное количество техники, обслуживающей самолеты, аэродром работать не будет. Причем взять-то нет куда, они, она не стоит где-то, то есть ее придется снимать с какого-то аэродрома, перебрасывать на этот, но этого россияне уже делать не будут. Почему? Потому что они прекрасно понимают, что в ближайшее время все-таки будет получено разрешение на работу. Теми же атакамсами это раз. А второе, ну у нас тоже есть чем работать. Те же нептуны заходят на 300 километров, как и такие же атакамсы. Единственное, там разные боевые части, хотя опять же наши креативщики подойдут к боевой части и сделают ее такой, какой надо для того, чтобы уничтожить, допустим, большую площадь над аэродромом. То есть у нас есть Нептуны. И в принципе мы можем, мы их уже использовали. Это уже так называемые санкции Сырского. То у нас санкции Малюка Буданова были по углеводородной отрасли. А по команде уже Генштаба были нанесены удары Нептунами по российской территории. От Кавказа до некоторых, некоторой нефтеперевалки. Мы видели именно эти удары, именно э, Нептунами. И если развернуть их, это БРК, береговой ракетный комплекс, развернуть их на работу по российской территории уже в сторону Москвы, это на Курск, на Брянск, э, на Воронеж в том числе, то по большому счету мы сможем э, до того, как россияне э, уберут всю технику, ее еще отминусовать. Вот э, сегодняшний удар э, яркое тому подтверждение. Пане Романе, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Роман Світан, полковник запасу ЗСУ, пілот інструктор, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.